удалось ли вам пересечься на площадке и сыграть в кадре с нашими мэтрами? Нет, Инна Чурикова и Олег Басилашвили. Нет. Нет. Не пустили. Какой грустный вопрос. В Москве сейчас плюс 3 градуса, атмосферное давление в норме 747 метров. Одна голова. Хорошо. Помоги, мужики, кто-то, блядь, авария нахуй. Тормозим. Сейчас все обстоит именно так. Пиздец. Ебану ма. Ух ты, блядь, заебенил маза. Ёб твою мать. Ничего себе, блядь. Не пользуюсь, ничего, денег нет, что ли. О, блядь, ты смотри, что. Ух ты, блядь. Вот ты. Вот ты смотри, на ровном месте, блядь, а. Вот чего он, смотри, сколько машин повредил, блядь. Чего там гонял туда? Чего, блядь? Там что, блядь? Конечно. Это куда лезть? Порядка не надо. Ну, и этому-то, блядь, как, у него без бюджета, без ничего, блядь. Или он же вышел. Он выбежал, там что-то. Ой, разбито мозг кому-то, того нет его. Что ты поймаешь, нет мне сегодня? Опа, нихуя, блядь, охуеть. Так в КамАЗ кто-то влупился. Смотри. Набери где? Охренеть, порвало. Я же говорю, ее всю разорвало, вон, видишь, одна, вторая, вон, смотри, часть от машины. И фуру еще одну стянула туда, для куски поразлетались. Это вообще, я не знаю, что за машина. Блять, Вон, сиденье, подушки, да там уже, по-моему, никого нет. И этого еще, видишь, бус. Ставьте лайк, если вам понравилось это видео, и не забудьте подписаться на канал.
Put like if you like this video and do not forget to subscribe to the channel.